Всем привет! Это я Windows 9. Мой канал называется Укрм. А Укра́м мир. Сегодня мы будем дивиться видео Добряка. Да-да. Вот -да. того самого Добряка. Той есть самый ютубер Добряк. Добряк, который тоже историю свои рассказывает. Еще в играет. Прикольно, да? Сегодня мы будем. Сегодня я буду дивиться як я воровал яички. Да, мы буду рассказывать, как он, как спостерегал и украдал яйца. Я, тобто, яички. Блин, ну кажется, это прикольно. А вот это не знаю, чем я популярный, но у него 5 миллионов. Он, наверное, популярный российский блогер. Блогер. Ну ладно. Ну давай, давай, давайте не буду утомить, но дивимся. Это что, видео про деревню? Да. Видео про деревню. Я вам уже рассказывал в одном из предыдущих видео, что значительная часть моего детства я провел в деревне, с которой у меня связано немало забавных... Я ...забавных и интересных историй. О некоторых я сегодня и расскажу. Яички. Блин, как смешно. Когда я был маленьким, мне поручали секретное задание. Мне нужно было стать шпионом. Яичным шпионом. Я тоже был яичным шпионом, только мне, казалось, что треба яйца забирать. И если можно признаться, я тоже жил в селе. Соли. И если вы не будете расширены, я тоже в селе жил. Лил. И мне казалось, что треба позабирать из с, кур яйца. Да. Ось, я трохой раскрылся. вы трохой не будете расчарован. Да. Диму на. Диму. В том, что, как и в у нас а я любая... У нас є то, у нас, нас куры есть. естественно, они заинтересованы, чтобы их яички никто не нашел. Вообще-то, треба для ким заработать. И все. Але, кажется я з ним трохи загласен. Для этого они залезают в самые дальние и закрытые места, чтобы. Во-первых, треба гніздо заробити. А вони самі шукають собі гніздо нормально. И вони і не треба казати, що вони зразу залізають куди, куди вони зможуть. Им треба... треба самі гніздо заробити. А, а вони як вони будуть йти, туди я її на зразу йти. Ну. Но... Моя задача скрытого шиноби была в выслеживании этих мест и собирании яичек. Забавный факт, если забрать все яички, курица поймет, что ее обворовали и уйдет искать себе новое место. Но если оставить хотя бы одно, то она ничего не заподозрит. А все потому, что курицы не умеют считать. Для них что одно, что десять. Вообще, она считает умеют. Вообще, и за просто в России такие куры. А я думаю, что в нашем Укр в Украине и в России такие куры бывают. Ну, не знаю. Мой дедушка даже насторгал деревянных яиц, и они У меня тоже есть замечали. Дедушка. В админ... Правда в интернете пишут, что курицы все-таки умеют считать. Считать цифры? А он цифры вообще знает. Напишите в комментариях, что вы об этом думаете, и сколько раз я произнес слово индичка. Я уже писал в комментариях. В комментариях. Сейчас покажу что вечер Так, сейчас покажу. Так, я написала всем. Да, я сам сказал. Сапоги страха. Сапоги страха. Я буду рассказывать про того своего петуха, який, який бил его семью. А, я буду сказать, что я это видел. это видео. И але тут человек разобрался, и ты, блин, ты агрессивный петушара уже боялся, бояться этих, блин, сапогов. Когда я был еще меньше, у нас было. Мне было 4 лет. Несколько петухов, и один из них был крайне агрессивный петушар. Я про то и рассказывала. Он нападал абсолютно на всех представителей нашей семьи, а так как я был маленьким ребенком, то меня он терроризировал больше всех. Сочувствую. И в один прекрасный момент он напал на моего деда. Я про него тоже рассказывала. Это была ошибка. Дед сиюсекундно отвесил петушаря знатных пиздюлей сапогами. О, боже. Молодец. И после этого все поменялось. Петух начал дико бояться. Кого бы вы подумали? Деда? Нет, сапогов. Карл. Я про это не говорю. Я про это... Я все... Ось, я, я про це и говорю. Если як, вы не понимаете, то не вы уже понимаете, что я ходил на УАЗе, и, собственно, я ходил на УАЗе. Да-да, теперь все, кто надевал эти сапоги, были в полной безопасности. Своеобразный оберег. В деревне, в основном, я целыми днями ездил на велике, купался и ходил на рыбалку ходил так часто, что мы... Мать... Я тоже рыбал с папой, Я бабушка не успевала чистить рыбу. С папой. Как я ну, приносил что? ей кучу новой. Да ёб твою! В основном я ловил маленькую рыбу, но однажды я поймал налима. И тогда я понял выражение «скользкий, как налим». Конечно, в деревне приходилось и работать. Например, садить картошку, окучивать картошку, защищать картошку, копать картошку, кормить животных картошкой. С зараз, блин, осень. Алла, ладно. И так далее. об одной из таких деревенских работ я уже рассказывал в одном из предыдущих выпусков. Моя самая любимая работа была собирание ягод. Я очень хорошо собирал ягоды. Правда, когда мы сравнивали с бабушкой корзинки, у меня почему-то... Мабуть, я узнаю, о чем он. Мы очень ходим на обозе, что он все эти ягоды жрал. Ух, ну я жрал. Гораз, гораз. Побольше, чем деревни, меня связывают Потому что воспоминания ребенка наиболее яркие. Я буду про гуся говорить? Эх, Безоботное было время. Время, когда ты мог познавать природу. Бегать за гусями, бегать от гусей. Блин, я гусей люблю. А у нас были тоже гуси, а але... Але у них уже не мая. Потому что мы из них суп Да. А тоже были агрессивными, те гусяры. Наслаждаться свежим воздухом, качественной едой и спокойствием. Спокойствие это это, это, это хорошее ячейка спокойствие. О! Кот с комикса. Что я буду делать? Убивать? Когда ты уже расскажешь мою историю? Я знаю. Бин... Бин скидал комикс... Миксы... из... Может быть, скидал? Может в Телеграм? Я начал делать комикс <pu went to pub> <coughs> Где он? С этого года я буду выкладывать по одной готовой странице в закрытом фан-клубе Амина. Это там, где, Gan <Suspains> Это где ты постишь эксклюзивные материалы из роликов? Да, ссылка в описании, если что Ну смотри, я проверю Ну... Ц... Ц... ЦВС видео Идем. Дякую за просмотр. Я за... А, еще я забыл сказать, что вы поставили лайк косики, подписывались, за Од... одних мои моих реакций Google, бу... Google Chrome. И на другую тоже подписывайтесь. У меня будет еще одна такая e будет видео, только точно не... Но я уже о том предыдущих видео, когда я про Google Chrome дивился. Я казал, что я не буду про кукол хром. Я буду уже деякі части з буду дивиться про Доб... Видео Добряка. Да. Буду дивиться про истории села. Может, подивлюсь и і... закутана. Але я не знаю. Потому что мені добряк подобається. Думаю, що сподіваюся, что вам точно сподобалось. Бувайте.